извините, извините, подскажите, это площадь независимости, да? We zijn nu in Moldavië beland, in de hoofdstad Chișinău. En dit is het onafhankelijkheidsplein. Ik heb toch wel vrij veel plekken gezien in de voormalige Sovjet-Unie. Maar dit is toch wel een van de lelijkste pleinen die ik ooit heb gezien. А вы сами молдаванка? Нет, не молдаванка. А отсюда? Да. А вы помните этот день, когда Молдавия стала независимой? Я еще тогда не родилась. Не родилась? Конечно, я что, так плохо выглядела? Но это было в 91-м году, да? Что? Что Молдавия стала независимой. Милый мой, Молдавия стала независимой после 40-х годов. Нет, но из Советского Союза. А из Советского Союза, да. А. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы из Молдавии? Да. Да? Мы из Голландии приехали. Мы сейчас путешествуем через Молдавию. Салют. Да, салют. Вы, наверное, не родились, когда Молдавия стала независимой. Почему? Уже родились, да? Я с 86-го. А. Понятно. Вы помните этот день, когда Молдавия стала независимой? Да, плюс-минус. Плюс-минус. Да мы и сейчас не очень независимые. Да, ну да. Ну как, ну да. Все равно зависим от чего-то. От чего? От внешних факторов. Мы центральная Европа, правильно? Тут либо эти идут туда, либо эти идут туда, понимаешь? Либо Европа к России, либо к России к Европе. Мы транзитная зона, нам не решать ничего не надо. А как вы думаете, через лет 20, как будет выглядеть? Путешествовать будем мы. Я думаю, все. Что не будет Молдова. Будет федерация какая-то. Так. Я боюсь, что Лей через пару лет Лей уйдет в тень. И станет или доллар, или евро. Окей. Молдавия lijkt wel stil te staan. Overal zie je nog oude Sovjetgebouwen. En de wegen lijken sinds de val van de muur niet meer onderhouden. Tot aan 2009 hebben de communisten het hiervoor te zeggen gehad. Pas sinds kort zit er een pro-Europese oppositie die gelijk een samenwerkingsverdrag met Europa ondertekende. Natuurlijk tot ongenoegen van Rusland, dat onder meer een verbod heeft ingesteld op Moldavische wijnen, een van de belangrijkste exportproducten. Overal waar je rijdt zie je hier wijngaarden in Moldavië. Het is echt een wijnland en sinds de boycott van Rusland hebben ze een groot probleem. De grootste afzetmarkt is kwijt. De twee grootste wijnkelders ter wereld liggen in Moldavië. Zoals Krikova, met 120 kilometer aan tunnels. In de Tweede Wereldoorlog werden er Joden in de wijnvaten verstopt. De Duitsers konden moeilijk alle vaten openmaken. Like a James Bond movie. So you can see here a lot of pictures, different personalities. One of the first was Yuri Gagarin, the first spaceman. He stayed at us 2 days. He got lost one day, and after, when he found us, he said that it was easier to go in space than to leave our cellars. Okay. He got lost. Maybe he got drunk. Who knows? Huh? Who knows? It's a legend. Right. Germany, 1935. Wow. It's from collection of Hermann Göring. Mm-hmm. It was Nazi aviation, the second person from... Göring, yeah, we know from him. From Adolf Hitler. Mm-hmm. Yes. This is the most important part of our collection. You can see private collections from different personalities like Alexander Lukashenko, Vladimir Putin,
John Kerry, Donald Tusk, Traian Băsescu, Angela Merkel. Where's Putin, for instance? Here. So he got this collection, or? It's a gift from us. In the next his visit, he can drink a bottle. And any Americans? It's John Kerry, yes. Ah, yeah. It's John Kerry. The secretary, yes. Okay. And does he get more wine than Putin, or they get equally? So it looks like it's exactly the same amount, no? Very diplomatic. So let's see our first taste room. Till 2007, this hall was named with the name of Yuri Gagarin. And after 2007, what is this place European called? Hall. European Hall. Yes. So it was changed from Gagarin to European. European Hall. And what was the reason? I'm not sure about just because we are in Union Sovietica, European. Right. You changed from Union. Soviet Union to European Union. Maybe. Maybe, yeah, who knows, yeah. The second tasting hall, it's the bottom of a sea hall. Доброе утро! Можно вас на минуту? Здравствуйте! Здравствуйте! Мы из Голландии. Мы сейчас мы снимаем фильм о Крикове. Да. Это тоже все от Крикова, да? Да, да, да. Там село, здесь, там. Большой Криково. Иллюзии подвязываем, как это самое. Потом дают грозди. И уже здесь надо вот так. А где вы сами живете? Здесь, в Криково. А там, в принципе, много работы? Я уже работаю здесь 45 лет. 45 лет? Да. Вы? Я 16 лет только. 16 лет. Да. А как раньше было во время Советского Союза? Было лучше? Раньше, мне кажется, что лучше было бы. Но сейчас не надо нам Европа, что-то. Мы уже от наших отец, мама, как вот, мы уже знаем. Да-да-да-да. Пусть они говорят, что они хотят, но раньше все-таки лучше. Ага. Раньше держали и корову, и все-все-все, и огороды, все имели. Угу. Вот такие дома, видите, бросили все, и дети, и они в Италию делают деньги. Там живут по 10-14 лет. А бедные дети страдают. Хорошо, вот что делают. Что там тоже платят, чтобы жили человеки. И они не смотрят, что молдаване, молдаване, но они платят. Лучше было бы работать все, там, как раньше, это самое. Хорошо платят. Все было спасибо у нас. И консервный завод, и коровники, это все-все было. И работали, жили люди очень хорошо. Понятно. Ну, сейчас смотрите, какие дома красивые. Да. Нету. А люди... В Европу как-то идут, новые, там, да, садома? Эти, да, вот эти новые. Все новые. Это все как из денег из Европы и строили? Италию, да, да. Делать. Так. Ну, такая жизнь у нас уже. Да. Окей, ну поработайте, я не хочу мешать вас. Не, мы успеем. Окей, удачи вам. Спасибо вам и заходите. Так и идите там, в подвале, там красиво. Хорошо. Meer dan wat wijngaarden heeft Moldavië niet. Al het olie en gas moet uit Rusland komen. Moldavië is het armste land van Europa. Geen wonder dat een kwart van de Moldaviërs in het buitenland werkt. De mensen die overblijven moeten het zien te rooien met het geld dat ze uit het buitenland krijgen. Waaronder duizenden kinderen die zonder ouders opgroeien. Er groeit een hele generatie op zonder ouders. Dan kan je wel pronken op school met je iPhone. Maar er zit niemand met thee en koekjes op je te wachten als je uit school komt. Soms werken beide ouders in het buitenland en staan de kinderen er alleen voor. En dat in een land waar het al moeilijk genoeg is om te overleven. Italië. Калічі ства посилок увеличувались? Упала, снизилась.
снизилась? Это из-за кризиса или почему? Наверное. Люди не все имеют там работу и не отправляют так уж много. Угу. Некоторые деньги отправляют, потому что на деньги сами могут покупать себе то, что им надо. А некоторые специально отправляют посылку детям, потому что если мама знает, что отправила там конфеты или пасху, или колбасу, ребенок будет кушать. А если деньги отправит, не знаю, если папа купит ему что-то ребенку. Может быть, что-нибудь выпить. Да. Возможно. Да. Смотря какой папа. Ну, вот это у нас. Это панеттоне. Панеттоне. Да, это правда вкусно. Какие-то шоколадки здесь вижу. А обычно письмо тоже или я не... Письмо нет. Мы... По скайпу. Да, по скайпу. По скайпу. Созвонимся через телефон. Угу. А что вы думаете о детях, которые растут без родителей? Я к этому как не так, как объяснить. Положительно смотрю на это, потому что очень многие семьи распадаются из-за этого, потому что дети, да, когда мама отправляет посылку и деньги, она очень хорошая. А когда мама возвращается домой, она первый день, второй день, да, она любима, встречают очень хорошо и прекрасно. А потом проходит неделю, они уже ищут, хотят, чтобы мама уже быстрее вернулась обратно, она им мешает. Они привыкли свободу, деньги, делать, что хотят, идти, куда хотят. Ну, и когда родители возвращаются, они уже им как бы... Не хотят, чтобы да. они здесь, да? Да, правда? Да, бывает такое, бывает. Ja, het is toch treurig dat zo'n heel land afhankelijk is van dit soort pakketjes die uit het buitenland komen. En het gekke is ook nog eens dat de meeste Moldaviërs die werken in Rusland, maar door de sancties tegen Rusland gaat het heel slecht daar en moeten al die Moldaviërs weer terug hier naartoe. Ik heb zo'n pakket, zo'n plik. Plik, hier heb ik zo'n plik. Не, они не будут разговаривать. А кем она работает? Они работают на стройке. Ну, мама как бы прораб, не знаю, как сказать. Ну, шеф или как. Ну, есть свои люди, где она ходит, проверяет работу, там забирает людей. В Москве? Да, в Москве. Что здесь из комнаты они послали из Москвы? С Москвы? В комнате? Да. Не, они приезжают, покупают тут. А, понятно. А если надо что-то именно, что я хочу, ну, не отсюда, то говорю им, покупают мне. Угу. Короче, без проблем. А как это расти бабушками, вещи бабушкой, дедушкой, да, они без родителей? Как это? Ну, почему без родителей? Ну, вы как-то... С бабушкой, как с дедушкой, сказать? Ну, как мои родители, потому что они меня любят, я их люблю очень сильно. Как и эти младшие уже, двоюродный брат, двоюродная сестра, сестра. Мы уже привыкли с дедушкой, с бабушкой. Как бы родители тоже не забываем. Потому что бабушка и дедушка нам тоже дарят свою любовь, там, тепло. Всегда стараются все для нас. Как бы что-то надо, можно у них попросить. Все-все. Вы иногда об этом думаете? Молдова как часть Европы или часть России? Я не знаю.
Потому что здесь много как люди, которые постарше, они скучают по Советский Союз, например. Да, я не был в Советском Союзе, я не скучаю. Да. Да. Dat er een hele generatie kinderen zonder ouders opgroeit, kan niemand wat schelen. Ze zullen wat te druk zijn met overleven. Een klein groepje kinderen met ouders in het buitenland hebben een toneelgroepje opgericht in een voormalige wasserette. Ze maken toneelstukken over hun eigen verwaarlozing. Hij zegt een prima dat kom je raar, exact. Verre zon en verre lumine. Da. Fraza pe care cel mai des o auzeai în școală sau liceu era: voi nu aveți 7 ani de acasă. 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 Мы делали много интервью для другого спектакля, и очень много детей, которые выросли без родителей, у них очень большая ненависть к родителям. Там очень, очень интересные случаи, потому что родители говорят: я иду на год, нам не на что жить, я заработаю деньги и вернусь. И они видят эти деньги, они не могут остановиться, и они не возвращаются, потому что деньги становятся намного важнее, чем все. И то, что они делают с этими деньгами, это тоже строит дом больше, чем у соседа, строит забор выше, чем у соседа. О самоубийствах вот именно очень молодые там. Сейчас каждый, наверное, почти каждый месяц в новостях есть, когда идут брать интервью или делают эти репортажи, спрашивают всегда в школе или соседей, что случилось, и все говорят: мы не понимаем, что случилось, потому что у них было все. Соборы. Они не понимают, что у них не было родителей. Потому что у них было соборы. Да, да. У них были, дорогие. Да, да. Все. У них был компьютер, у них был скайп, у них они говорили с родителями, они не понимают. Alsof er niet genoeg ellende is in dit land, brak er in 1992 een oorlog uit in het oosten van Moldavië, waar de meeste Russen woonden. Het gebied aan de andere kant van de rivier de Dniester splitste zich af en noemde zichzelf Transnistrië. Een door niemand erkend republiekje ter grootte van Noord-Holland. Een anarchistisch smokkelparadijs, gerund door twee broers. In een verklaring noemde de EU het landje een zwart gat en een belangrijke smokkelroute voor wapens en prostituees. Oh, oei, oei, oei. We zijn net Transnistrië binnengereden. Het is een mooie binnenkomst hier. Twee auto's in de vernieling. En het maffe is dus, hier heb je dus de politie. En daar heb je sheriff. Denk je, dat heeft iets met de politie te maken? Maar nee, sheriff is een bedrijf dat eigenlijk alles in handen heeft van Transnistrië. Het is een heel overzichtelijk republiekje. Hier heb je bijvoorbeeld de hypermarket van sheriff. Daar heb je het voetbalstadion van sheriff. Daar heb je het benzinestation van sheriff. En ik hoorde dat zelfs de douane ook via sheriff gaat. Dat je korting krijgt als je spullen invoert via de gebroeders sheriff. Heel overzichtelijk hier in Transnistrië. Er zijn twee landen die Transnistrië hebben erkend, Zuid-Ossetië en Abkhazië, die ook allebei niet erkend zijn door wat voor land dan ook. En die zitten hier samen kennelijk in de ambassade, met z'n tweetjes. Het is pas zoals we, hè? Ja. Yes, of course. Ja? Ja. Yeah. Of... Republika...
она. Официальный президент Республики Южная Осетия. Вы когда-нибудь были в Абхазию? Нет, вы хотели пригласить? Да? Можно вместе? Окей. Ga ik met haar naar Abkhazie toe. Maar goed, dit is het hele diplomatieke kwartier van Transnistrië. Voilà. Если у вас карты Приднестровья? Приднестровья есть. Ага, так. С гимном. Это гимн? Да, Приднестровья. А все люди знают, как петь? Будем сейчас петь. А вы знаете значение флага, почему именно эти? И серп и молот? Серп, молот, да, как всегда у нас было при Советском Союзе. Да. Это потому что люди как скучают, конечно, по времени Советского Союза? Конечно. А почему, конечно? Потому что раньше были дружнее. А. И не было столько ярости друг к другу. Угу. Как вот сейчас насчет национальной почвы. Угу. А как вы считаете, Путин, какой он лидер? Молодец. Он сильный. Мы его любим. Он очень хороший. Ну, я его сравниваю, как Петр Первый. In de oorlog werden de Transnistriërs gesteund door Russische soldaten. Geen wonder dat de Moldaviërs zoveel gebied verloren. Al het land aan de andere oever van de rivier de Dniester zijn ze kwijt. Op één dorpje na, Kocheri, waar nog wat Moldavische veteranen wonen. Hier werd om elke meter gevochten. En вот оттуда, вот там лесочек, и вот шла вот так линия обороны. Вот где те деревья, вот эти три деревья между ними и вот сюда. И вон видите те железобетонные блоки? Там был как укрепленный пост. Была прорыта траншея, и получалось, что со стороны Молдовы ребята стояли здесь, а приднестровская сторона там чуть выше, где вон тот лесок видит. А вы сами здесь воевали? Да, я был здесь на месте, здесь. Кочьеры, да. Были знакомые на другую сторону фронта? Как не было знакомых, если в Кочьерах 5 братьев, 4 брата. В Кочьерах, один с той стороны. А как? Как? Ну как? Он жил в Дубасарах. Мать с отцом в Дубасарах, а Валера погиб, сын ихнин, здесь, в Кочьерах. А. И мы похоронили без отца, без матери. Ага. Здесь похоронили. Вот у нас памятник есть, и там записаны все имена, которые погибли. Получается, братья стреляли друг за другом. Братья стреляли друг против друга. Как это может быть? Ну, это необъяснимо, но факт. Ага. Паром, то, что... Допустим, Сергеева, Бельц, чтобы приехать сюда, на левый берег Днестра, не надо ехать аж через Дубасар. А сейчас не нет, придет. Сейчас, как замерзает Днестр, паром остановился, то, что катер маломощный, и он не способен ломать этот лед. Чтобы приехать с Кишинева до Кочьер, считайте, проезжаем один пост, второй пост, таможенный пост. Таможенный пост, только проезжаем таможенный пост, сразу пост ГАИ. А. Пост ГАИ. Заезжаем в Кочьерах, пост. Но это для нас. Но вы же здесь живете, вы не надо как показать документы. Как каждый... надо показать? Каждый раз. Каждый раз, когда таможню заходишь, каждый раз проверяешь. У вас нет какой-то как пропуск за год? Нету. Как, каждый раз надо... Каждый раз. А. Вот. Это миграционный. Срок
До... Ну, это... Да. Но это не просрочен. Это на один день? Да. Да. In Kocheri moeten ze alles voor veel geld importeren. De Transnistriërs hoeven al 25 jaar niet hun gasrekening te betalen. Vaak wordt gevreesd dat Poetin andere gebieden in wil nemen, zoals met de Krim gebeurde. Maar dat is helemaal niet haalbaar. Het Kremlin heeft niet eens geld om de pensioenen op de Krim te betalen. Effectiever en goedkoper is om de omringende landen te destabiliseren. Russisch gas als wapen gebruiken. En waar nodig sympathisanten te financieren, zoals in Transnistrië. En zo ze te dwingen niet naar Europa te keren. Russische drie koningen vandaag. Ze hebben een andere kalender. Het is nu 19 januari. Maar dit is hun drie koningen. En dat vieren ze door een lekkere duik te nemen in de rivier. En daarna kunnen ze wel lekker de mobiele sauna in. Dus dat is wel fijn. Ну как? Thank you. Да. Спасибо. Без проблем. Нормально так? Да, да, нормально. А почему вы решили сюда прийти? Ну, потому что я уже давно христианка, никак не могла решиться на то, что вот, ну, этот процесс надо пройти. Да. Потому что действительно 19 числа, вот удивительный момент, что река Иордан поворачивается вспять. То есть это чудо Божие. И все воды освещаются, это уже доказано практикой. И вот ощутить вот этот процесс, конечно, это огромное счастье вообще для любого человека. Поэтому вот надо начать. И это первый Слава раз? Слава Богу. Да, первый раз. Первый раз? Да, за много лет. И сейчас? Супер. Какое чувство? Чувство победы над собой, в первую очередь. А второе, это то, что благодать Божия, она присутствует на каждом человеке. Эта страна исконно русская, поэтому люди здесь очень гостеприимные, очень дружелюбные, очень хорошие, и здесь хорошо жить. Здесь такое теплое, хорошее место на земле. Ой, чувство. Чувство великолепное, чувство. Чувства и определенного мужества, определенного природного настроя того, что ты являешься тем человеком, который сохраняет определенные традиции русским миром. Русским миром, да. Yes. А как, где загреть сейчас? Сейчас там согреемся и оденемся, попьем чаю и поедем в баню. Приглашаем, баню? Приглашаем вас с нами в баню. Давай. Раз, два. Сейчас уже, как это делать? Браво. Как будто я родился. Обед. Zullen we het anders dan Nederlandse sauna? Heerlijk dit. Oké, het is een wild vreemde man. En ik ben in Transnistrië.
А то хочет гелик. Я так думаю, ты их не успеешь выучить пока. В смысле? Нет, больше нету. Игорь. Никто не дает. Это что получается? А вы сам себя чувствуете русский или приднестровский, или молдавский, или как вы сам себя считаете? Я иногда говорю, что у меня отец молдаванин, мать украинка. В роду были поляки, возможно, евреи. Да? Я не исключаю этого факта. Смещено. Да. Моя жена русская, у нее корни из старообрядцев, вот, из определенной... Кто мои дети? Мы столько людей... Мы брали много интервью, столько людей сказали, что они скучают по Советский Союз. Вы можете представить такая ностальгия? Ну, я, кстати, себя отношу тоже к этим людям. Не почувствовали это, но... Я, например, часто спорю со своими родителями, со своей тещей, доказывая, что сегодня много хорошего есть, много плюсов по сравнению с тем, что было. Но нельзя... точно так же я спорю с теми, кто говорит, что все было плохо. Потому что это наша история, это наш быт, это наша жизнь... И было очень много хорошего. Если мы не могли бы позволить себе купить 3 телевизора, то зато мы могли позволить себе каждый вечер встречаться и общаться. Сегодня в этом есть своя проблематика и моральная, и психологическая, и материальная, и еще какие-то вещи. Люди заняты, люди больше обращают внимание сегодня на материальные ценности. Я думаю, что Запад не до конца себе дает отчет, или все-таки не хочет понимать ту ментальность, которая в этом регионе сложилась. Поэтому, преследуя свои понятные определенные цели, не стараются понять все-таки, чего прислушиваться, чего хотят в большинстве своем люди. А люди действительно хотят интеграции, может быть, даже не интеграции, а восстановления тех связей, которые были в большой стране, и в том числе, естественно, с Россией. И это не важно, в каком контексте это будет происходить, экономическом, политическом, еще каком-то. Но главное не терять эту связь. И никто ведь не говорит, что Приднестровье должно уйти в 19 век, и еще какие-то. Понятно, что мы находимся на таких путях, географических и иных, которые требуют от нас находиться в контексте развития всего остального мира, Европы, Азии, вот. Но тем не менее, нельзя пытаться нас оторвать, вот главное. Просто не пытайтесь отрывать нас от России, вот, вот и все. We zijn nu hier in het zuiden, dit stukje, Gagauzië. Het is een stukje van Moldavië dat in de jaren 90 onafhankelijk was een tijdje. Maar nu weer onderdeel is van de Moldavië. Maar de vraag is hoe lang dat gaat duren. Vorig jaar was er hier ook een referendum en 98,5% van de bevolking van Gagauzië stemde toen tegen Europa. Dus misschien wordt het een soort van nieuw Transnistrië. En wat echt interessant is, aan deze kant van de grens loopt Oekraïne. En daar wonen ook Gagauziërs.
En als die ook een onafhankelijk Gagauzië willen, dan zou het zomaar kunnen dat er een stukje van het westelijk deel van Oekraïne wordt afgesnoept. Het zijn er nog geruchten. Het is ontzettend vaag wat hier allemaal gebeurt. Er vliegen wel regelmatig drones, maar niemand weet precies waar ze vandaan komen. Maar het is wel iets om in het gaten te houden. Het zou dan een tweede front in Oekraïne betekenen. Vorig jaar dreigde de oorlog zich uit te breiden naar Odessa. Een stad in het midden van het land, die verscheurd is tussen Europa en Rusland. Bij een brand kwamen 42 pro-Rusland-activisten om het leven. Iets waar je in het Westen vaak niks over hoort. Een van de doden was Ivan Miliev. Hij kwam uit Gagauzië om zijn steun te betuigen aan de pro-Rusland-activisten. Zijn vader woont nog steeds in Gagauzië. А это как столица Гагаузии, да, можно сказать. Я вас приветствую. Угу. Столица Гагаузии, да. Город Камрад. Да, точно. Добро пожаловать. Вот. Сюда. Здравствуйте. Здравствуйте. Так. Да, осторожно. А свет? Да, дальше идем. Свет нет? Нет здесь света, ага. А, потому что вот в коридорах люди сами должны сделать себе свет. Ну. Но соседи многие на заработках, а это нужно общие деньги, чтобы провести свет. Окей. Да, и поэтому мы живем так, немножко средневековье, немножко... Модерн. А как вы вечером найдете свой дом? А я мобильник включаю. А, у нас мобильный, да? Да. Понятно. Да, и чтобы попасть. Я сейчас вам покажу. Угу. Я хочу найти здесь моего сына. Сколько ему лет было? Ему 35 лет. Почему на 2 мая Ваня был именно там? Угу. Знаете, он имеет активную жизненную позицию. И он, как все люди... Когда есть митинг, они идут, чтобы сами услышать своими ушами, что там говорят. А там шла дискуссия, как быть Украине, как быть Одессе, на запад двигаться или же на восток, да, отношения иметь с западом или с востоком. И он пришел на эту дискуссию, на этот митинг. Там была провокация, но они думали, что это убежище, там можно спасти здание, дом профсоюзов, очень такое официальное государственное здание, но это было не так. Они туда вошли, и там их сожгли. Они не были экстремистами. Гагаузы, они исторически так сложилось, что гагаузы здесь были под крылом России еще, значит, с времен Екатерины II. Обучение на школе и мышление, и культура русская, она живет в гагаузах. И гагаузы, они живут в Молдавии и в Украину, да? Да. Обе стороны границы. Да, да. Часть гагаузов живут, конечно, на Украине. Есть гагаузы в Болгарии, в Греции, есть в Казахстане гагаузы. Но основная масса гагаузов живет на юге Молдовы, здесь, в автономии, в Гагаузе, в Гагаузии.
Бабушка. Они болгары. А я гагаузка. А болгары? Да. А болгары, наверное, есть болгары. Мы здесь живем. Уже надолго. Мы здесь родились. Жили бок о бок вместе болгары с гагаузами давно уже. Больше 200 лет. А вы знаете, почему Ленин золотой? Это такой необычный Ленин. Почему? Очень ворон? Даже. А он действительно золотой. Он сколько сделал, мы все-таки... Эхада свердинт. А, ворон, поэтому золотой. Ну, конечно. Вы иногда скучаете по Советский Союз? Очень. Конечно. Да? Очень. Ностальгия. Да. Да потому что нам всем было хорошо, понимаете? Вот, а сейчас вот люди немножко озверели, очерствели. Люди были более-менее была стабильность. Равными. Люди чувствовали себя уверенно. Каждый день я знал, что я завтра будет, как и сегодня. Я имел работу, имел все. А сейчас что? А сейчас тупость. Радовались. 2% богатых республик. We staan nu eigenlijk op de rand van de voormalige Sovjet-Unie. En je ziet dat de snelweg hier een stuk breder is dan normaal. En dat heeft ermee te maken dat als er in die tijd in ieder geval een oorlog uit zou breken, dat er dan ook vliegtuigen zouden kunnen landen. Dit stuk daar beneden werd dan gebruikt als landingsbaan, dus vlakbij de grens met het Westen. En het is echt heel gek, ik ben zelf ook wel, denk ik, veranderd in het afgelopen jaar. Sinds eigenlijk de annexatie van de Krim betrap ik me erop dat ik nu zit ik naar die snelweg te kijken en dat ik denk, ik hoop niet dat daar nog vliegtuigen gaan landen. Thanks for watching the video. You can of course look at the next episode, or you can look at the other recommended series, and don't forget to subscribe to our channel.